Пане Романе, розпочнемо ми з вами з ситуації на полі бою. украинские військовий Який веде телеграм-канал, який називається Бахмутський демон пише наступне: що хочу, щоб ви знали, що росіяни сформували кілька ударних кулаків і ставлять все, що мають на ці 2-3 місяці для того, аби зробити прорив на фронті. Це їх таке враження. Останній ривок перед чимось, бо зібрали все, що змогли по людях і техніці. А Путін поїхав, схоже, за додатковим БК на цей ривок в КНДР, бо вже бракує росіянам. Це цитата усього посту публікації: очевидно, що схід буде основним місцем запеклих боїв. Він і так ним є. Є. Тож, чого очікувати в найближчі місяці, спираючись і на це повідомлення від українського військовослужбовця. Нічого нового ми з вами проговорюємо. Основні бойові действия росіяни планують по востоку, есть на восточному фронті по востоку нашої страни зараз підготовлені резервів російські саме по цьому напрямку. Они там готові где-то в течение полугода, де може бути. Осенью некоторые части не вводились в бой, находились на дальностях примерно от 100 километров и дальше за зоной поражения основных наших средств типа тех же ракет М-31. Для Хаймерсов они 80-километровые. А сейчас россияне начинают подтягивать к линии боевого соприкосновения в войсках где-то на дальностях около 30 километров за зоной поражения уже армейской артиллерии. Но резервы подтягиваются вдоль всей вдоль всего восточного фронта можно говорить от начиная от Старомайорского это Временского выступа Временка так называемая Старомайорский угледар Донецк Горловка Бахмут, дальше район Лисичанска и вплоть до Купенска. То есть все там 200 примерно, больше, чуть больше 200 километров фронта. Фрагментарно, это не, не широкомасштабная операция. Фрагментами там по 7, по 10 километров по ширине фронта. Вот от Старомайорского до Купенска россияне сейчас располагаются. В ближайшее время действительно они усилят давление. По некоторым позициям, это те резервы, которые должны, в принципе, либо усиливать наступательные механизмы россиян, которые сейчас используются, либо уже идти в прорыв, если где-то россияне прорвут фронт, и тогда резервы будут введены в прорыв для выхода на оперативный простор. Одна из основных задач – это выход на границы Луганской и Донецкой областей, а по Луганскому фронту плюсом еще выход, они будут пытаться выйти на левый берег Оскольского водохранилища, реки Оскола, реки Северский Донец, то есть под ударами Купинское направление, Боровая и Лиман, это по Луганскому фронту. Но это опять же, да, действительно, это так называемая летняя военная кампания, российская, где они вот пытаются, по крайней мере, двигаться, будут в течение нескольких месяцев работать по этому направлению. Параллельно с этим они будут пытаться развивать, допустим, оперативные некоторые операции, отвлекая наши части на других участках фронта. Это может быть левый берег Днепра, это может быть запорожское направление в районе там, на Васильевке. это может быть Харьковское направление района вот сейчас там, где проводятся бои в районе Липцев и э, Волчанское, это может быть добавится еще там Сумское или Черниговское направление, хотя туда на данный момент у россиян не хватает э, достаточного количества сил средств, чтобы еще, допустим, завязаться в районе Сумской и Черниговской областей. Но тем не менее основное направление это именно... В Донецьке, то есть Донбас, нічого нового. Що раз повторюсь, это прогнозуємо, і в принципі наш генштаб об этом прекрасно знає. Пане Романе, і також бачу повідомлення щойно від. Командира, заступник, точніше, командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін сказав, що воїни стримують переважаючі сили противника саме на напрямку Харківському, і зазначив, що російські окупанти визначили як харківський напрямок як пріоритетний. туди, туди постійно стягують резерви, і росіян багато і іноді вони намагаються маскуватися під географічний ландшафт, але залишаються його частиною назавжди. Пан Романа щодо посилення і наших військовослужбовців, а точніше про рішення наших. партнерів щодо відправки військ в Україну. Мы про це з вами говоримо не Неодноразово не один місяць, і з'явилося повідомлення, що Естонія готова говорити про відправлення своїх військ в Україну. Про це сказала посол Естонії в Україні в інтерв'ю РБК Україна. І відповідаючи на запитання, яка позиція країни щодо відправлення західних військ в Україну, зокрема естонських, вона зазначила наступне: що для нас це не червона лінія. Ми сподіваємося на спільну позицію НАТО чи Європейського союзу, і наші лідери мається на увазі особливо Міністерство оборони, для яких Країн рішення про відправку іноземних військ лишається все ще червоною лінією. Але тут, певно, краще запитати, для яких країн це не є червоною лінією, окрім вище згаданої країни Естонії? Ну як мінімум где-то около ну, якщо провести аналіз, як мінімум дето до десятка стран Європи, в принципі, будуть готові розвернути місії різного уровня з різними задачами. миссии на нашей территории, военные миссии. То есть это может быть сопровождение грузов, это может быть подготовка техники к эксплуатации, это может быть эксплуатация техники, это может быть взятие под контроль некоторых систем ПВО. То есть это тоже, что возможно, могут взять определенные секторы под прикрытие много механизмов, которые возможны для включения. Ну а страны, понятно, страны Балтии это первые. Не исключаю поляков, румын, не исключаю чехов, допустим, французов, то есть представителей Великобритании, Германии в том числе, кто бы что ни говорил, но немецкое вооружение у нас есть и эксплуатируется в очень больших количествах, значит, могут быть и военнослужащие в Германии у нас выполнять боевые задачи. Там могут быть испанцы, там могут итальянцы быть на нашей территории, а также решать вопросы. Ну и скандинавские страны, то есть даже если так чуть расширить северо европейские страны и бельгийцы, и нидерланды, то есть те, которые будут датчане, норвежцы, шведы и финны. То есть это представители этих стран могут быть на нашей территории как раз заводя войска разным, еще раз повторюсь, под разные задачи, под разные миссии, в разном количестве, но тем не менее они не против это, это выполнить. Харьковское направление, о котором говорит Джорин, но ну, тоже надо различать немного саму дислокацию войск российских. Есть харьковские допустим сейчас потуги россиян двинуться в сторону Волчанской там через Липцы на Харьков это Харьковское направление так называемое вновь открывшееся. а есть тоже часть узкая полоса Харьковской области которая тоже называется Харьковским направлением там где как раз тройка сейчас работает Жорина, это левый берег Оскола, то есть это тот же Купинск, та же Боровая, тот же Лиман. То есть вот это Харьковское направление, но это оно больше все-таки относится к Луганскому фронту, то есть это к Восточному фронту, а потому это для того, чтобы не путать наших слушателей дислокация на чуть немного, немного разное. Восточное направление, не северное направление той же Харьковской области, а Оскольское и Волчанское. Пане Романе, дякую вам за уточнення і за роз'яснення цього моменту. Далі з вами поговоримо про озброєння вітчизняного виробництва. Ми вчора з вами згадували таку ракету, як Нептун, і нагадаю, що в ніч з 17 на 18 червня збройні сили України завдали удар по російських нафтобазах у Ростовській області та Краснодарському краї ракетами Нептун саме вітчизняного виробництва. Про це сьогодні повідомляв американський інститут вивчення війни, і якраз таке джерела в. ВМС України повідомили суспільному, що військові вже вдруге застосували ось ці протикарабельні ракети Нептун по наземній цілі на території держави агресора, враховуючи те, що пан Романе сучасні ось такі протикорабельні ракети спеціально розроблені для того, щоб топити важкоброньовані військові кораблі в морі, чомусь вона і називається протикарабельна, є ефективність використання нептунів саме в режимі наземної атаки, те, що ми побачили. Противокорабельная ракета она «Нептун» она разработана на базе старой советской ракеты «Воздух-корабль». «Воздух тоже противокорабельный. «Воздух-корабль Х-35». С малой дальности Х-35У, с дальностями где-то под 150 километров. КБ «Луч» увеличила дальность этой ракеты, то есть отработала по некоторым позициям по увеличению дальности до 300 километров в качестве противокорабельной ракеты. А дальше наши специалисты пошли дальше, изменили голову самонаведения этой ракеты. И сейчас можно работать этой ракетой по наземным целям уже в качестве, в качестве ракетного комплекса «Земля-Земля», а предположительно и «Воздух-Земля». Дело в том, что ракета Х-35 стартовая, это воздушного базирования. Это уже в качестве Нептуна ее приземлили в береговой ракетный комплекс, правильно, вот это пусковые установки. А реальные эту ракету также можно запускать допустим, с бомбардировщиков типа Су-24. Две ракеты Су-24 может поднять, две ракеты «Нептун» может поднять воздух и отправить на большую дальность. Причем это все будет считаться ракетные средства поражения. Но пока на, на, данный момент, скорее всего, пока еще работает БРК, то есть береговой ракетный комплекс, как стартовая установка, где-то по дальности в районе 300 километров. Причем удары по, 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 проходили в основном по углеводородной, если так сказать, отрасли России, в районе Кавказа, то есть порта Кавказ. И вот сейчас по нефтетерминалу ракеты отработали. Это российская территория. Это уже можно сказать не только санкции Малюка-Буданова, можно добавить сюда уже и санкции Сырского, потому что принимает решение на работу ракетами, то есть в полном подчинении именно ракетные войска у главкома напрямую, значит, принимал решение Сырский. Так что работают санкции Малюка-Буданова-Сырского, сейчас вот мы их видим, причем с очень, большой, с очень большим КПД до сих пор горят, горит нефтебаза, по которой отработали беспилотники наших спецслужб, и уничтожен терминал ракетами «Нептун». Пане Романо, ми ж пам'ятаємо, що українським ракетами з комплексу Нептун ще у квітні 22 року був вражений флагман чорноморського флоту крейсер Москва, і тоді вже ввечері, 14 квітня стало відомо, що цей крейсер потонув. І Ми бачимо, що дійсно ось така модернізація пройшла до того, що ми можемо вражати саме і наземні цілі, що не може нас не не тішити. Пане Романо, оскільки не так багато часу, на жаль, залишається з вами про ракети до протиповітряної оборони, поговоримо дві хвилини. Прошу від вас відповіді, якщо можна. Попри письмові угоди та контракти, Сполучені Штати Америки надали вищий пріоритет в поставках ракет до систем Петріот Україні, а не Швейцарії. Видання Блік про це повідомляє, і як відомо, уряд Швейцарії ще восени 23-го року замовив у США ракети ПЕК-3 на конкретну суму в мільйони доларів. Однак у штатах вирішили, що спершу ці ракети будуть надані Україні через важку ситуацію на фронті. А Швейцарії доведеться за ж таки чекати на своє замовлення довше. Як довго доведеться чекати Швейцарії, ще не зрозуміло, але тут для нас важливіше питання: як довго доведеться ще чекати Україні, та про які масштаби постачання ракети для протиповітряної оборони тут може йтися, на вашу думку. Как минимум, это десятки ракет, которые сейчас нам нужны. И здесь надо сказать спасибо не только Белому дому, а и швейцарцам в том числе. Почему? Потому что без согласия Швейцарии на передачу этих ракет нам такое бы, такое бы решение Белый дом бы не принял. Потому что это совместное решение и швейцарского руководства, и Белого дома о восстановлении потерь наших средств поражения. Это уже вторая после Испании поставка. Вот, то есть, крайняя поставка была от Испании, ПАК-3. Сейчас, кстати, испанцы начинают эти ракеты производить сами. Это расходный материал, нам также надо включаться в этот механизм. Мы все-таки ракетная страна, в конце концов. Сатану делали, потому я думаю, ПАК-3 точно сделать можно, и наш «Нептун» это доказывает, то есть у нас хорошие разработки есть. Помимо того, что нам поставляют комплексы, за это большое спасибо. Комплексы мы пока еще сделать не можем, пока, по крайней мере, то есть пусковые установки, система управления, локаторы, но расходный материал, то есть ракету, мы в принципе можем сделать. Потому здесь вопрос нашему Министерству обороны, быстрее ставить на поток эти ракеты. Вот как это сделала Испания. Испанцы сейчас начинают под пределами. Але ключове слово, поки пане Романе, ви на тому наголосили. Дякую за те, що ви долучилися до прямого ефіру. Роман Світан, військовий експерт, для чо полковник запасу української армії, був з нами на прямому зв'язку.